Так, гарно лежит. Саша играет на Тут Так прикольно страшно. же. Дуже прикольно. Дуже Первый. Что? Ты спросил, какую я сказала первую? Да, я понимаю. Тут должна была быть брейн, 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 брейн. Ну, наконец-то брейн, брейн, брейн закончилось И мы сейчас будем... И мы будем жарить сейчас шашлык. Боже, закончилось. Короче, не там муки, не кинца, ни крови. <laughs> тыщ, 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 тыщ. Я возьму, у нашего квартиранта есть травмат. Не будем называть имена. А у него травмат, чи что? может не стоять. Може, не травмат. А, ну... Так, это информация не для прессы. <laughs> прямое включение, прямое включение. Дуже-дуже холодно. Прямое включение. Прямо в Жена, жена замазала. Какая прямая в куда в печенье? В блог. Скажи детям, что а мы тысячу дней вместе. У тебя и дети опять голову облизают <свист> на свадьбе. Вот по традиции. Вот <свист> Ты сегодня этой женщине перепила гитару и вытекла. Давай, Буду рыпать дрова. <свят> Снимаешь? Да. <свят> Ай, крапывал уже. <жалко. свят> Стоять. сейчас мы продемонстрируем, как развести костюм. Давай. В полевых условиях без ничего. В полевых условиях без ничего. Выйди на сцену. Специалиста Александра. Берем горелку. костюм почти готов. Не повторяй домашних условий. Самое главное, самое главное в приготовлении мяса – это вовремя купить заваренный жашлик. И сейчас мы его продемонстрируем. Это бачка а может и нет. А может А может дед? Это а. мы жарим шашлык. Очень старый Старый кот. Не старый Саша. И старая посадовская курица. <laughs> Посад не рекомендую. А вдруг мы на нас... А вдруг мы на нас суд А вдруг мы отравимся? Тоже вариант. Так вот, замаринованный шашлык. Это экономия времени хозяйки и точно проверенный рецепт правда что-то не режется какой-то жилковый что не хочет ладно ну, это вырежем ну разбирайся я хочу побачить звезды давай да что разбираться Нам, может почитать надо ну загуглим сейчас о боже один белый я тоже вижу, Может быть сломанный? Может <связывается> крышка? <связывается> я снял крышку. А, Там да, вообще да. черное было. Ну а. пошли шлик. Все. Сейчас буду. Фильм «Невидимый гость». Саша заставляет меня дивиться <связывается> вместо кино, как он играет. Дома, на гитаре.